В Иркутске 32-летнего мужчину подозревают в убийстве родного брата. Погибший несколько недель числился пропавшим без вести. Первым его исчезновение заметил отец, он и обратился с заявлением в полицию. Выяснилось, что 6 ноября сибиряк находился в СНТ «Солнечный». По версии следствия, он и его брат выпивали алкоголь, но застолье переросло в ссору. В какой-то момент между ними произошел конфликт, в ходе которого обвиняемый нанес брату удар ножом в область грудной клетки. От полученного ранения 38-летний потерпевший скончался на месте преступления, рассказали в ведомствах. На следующий день подозреваемый погрузил тело убитого в его же машину и выехал в ней в лес недалеко от поселка Мельничная Падь, где поджег иномарку, а затем скрылся. После задержания мужчина признал свою вину в убийстве. Следователями возбуждено уголовное дело. Подозреваемый заключен под стражу.